Всем привет, с вами Дэн, и у нас пекинский бренд Merkur, у которого достаточно много самостоятельных марок, есть даже собственный механизм. И давайте смотреть, тут такой прям у нас милитари чехольчик. Так. Открываем, смотрим, что внутри. Ага, внутри у нас большая толстая инструкция, бумажечка. Точнее, не бумажечка, это тряпочка. И здесь прям много моделей от Merkur. Заодно можно посмотреть что-нибудь себе еще. Может, что приглянется. Талмудик такой большой. И часы. И это милитари версия. Называются они Merkur Vintage Field. Ну, то есть полевики в винтажном стиле. Как раз таки на мануфактурном механизмы от Merkur. По сути дела, это клон Unitas. Он с ручным заводом, здесь нет автоподзавода. Все такое прям действительно винтажное. Сталь 316L, она здесь отпескоструена, такая матовая, как раз для милитари то, что нужно. Сапфировое стекло. Водозащита заявлена 80 метров, очень необычно, но что есть. И внутри стоит тритий Т-25 колбы от швейцарской компании MB Microtech, и только она производит тритиевые колбы, никто больше их не производит, поэтому они всегда такие. И также есть суперлюминовый, ну такой вот двойная возможность. Покажу обязательно, как светится, должно светиться весьма интересно. Но как вы сами понимаете, тритий, он всегда не такой яркий, как суперлюминовый, поэтому суперлюминовый у вас несколько часов поработало, погасло и работает уже тритий. Наверное, в этом фишка. В общем, без скидок на AliExpress эти часы стоят где-то 16-17 тысяч рублей. И, понятное дело, там 11 ноября какие-то скидосы будут, но какие, я, честно говоря, вам не скажу. Канвас ремешок плетеный, такой прям прикольный, идет в комплекте. НАТО, я первый раз такой вижу, что вот НАТО вот так именно сделали. С плетением. Ну, мне нравится ремешок, прикольный. Там есть еще браслет, но я думаю, что под вот такого плана часы, под полевики, винтаж, ну какой тут, собственно, ребята, браслет. Не, я вот в этот раз, наверное, рекомендую вот на этом ремне брать. Он мне понравился. Значит, задняя крышка здесь сделана под такие милитари стандарты, что британские, что американские, серийный номер, номер партии, дофига всего. И еще даже и характеристики указаны, но они совсем мелко. Ну, в общем, я не думаю, что это какое-то прям для нас значение имеет. Мы характеристики с вами уже разобрали. А вот ремешочек прям вот прикольный, очень хороший, мне заходит. Я такие ремешки, в принципе, люблю, они для лета хороши. Но, правда, понятное дело, что такие ремешки долго не служат, но, с другой стороны, они и стоят недорого. Давайте глянем, чего у нас по весу, собственно, с ремешочком. 80 грамм. 80 грамм, так что прям немного. И немаловажно также посмотреть, сколько здесь, какие размеры. 39 по диаметру, высота 11,4, по ремешку 20. Ну, то есть можно будет много чего сюда подобрать. А мне кажется, здесь прям очень много всего напрашивается. Но в первую очередь как раз таки вот что-нибудь такое вот типа канвас, НАТО и так далее. И 47 от ушка до ушка. Вот, мое запястье 18,5 в обхвате. Вот что мы получаем. Ну, они невесомые как раз. Легкие и за счет ремешка. Ремешок приятный для кожи, прикольно. В принципе, и зимняя такая, знаете, или летняя версия, кому как больше нравится. Можно поставить на зиму, ну, наверное, какой-нибудь кожаный ремень, тогда меньше они будут как-то топорщиться, потому что нижний слой, тут даже 2 слоя, он достаточно пухленький, он все-таки немножко будет выпирать. Но вот с этой вариацией ремешка прям здорово. И здесь они еще сделали такой вот, не знаю, как это правильно сказать, хлыстик, не хлыстик, в общем, набалдашничек такой, который, с одной стороны, здесь не дает им рассыпаться этому ремешку, с другой стороны, он еще и удерживает его в креплении. На винтах здесь шпильки, но это они вам понадобятся только если будете чего-нибудь ставить, типа ремешочка.
Ну и давайте перейдем к корпусу. Значит, корпус интересный. И интересный все матовое. Не скажу, что здесь какая-то мега отделка, но с учетом того, что это именно под милитари часы, и здесь идет пескоструй. Окей, логотипчик имеется, стекло плоское, матовый черный циферблат. Есть надпись «Меркур», но она практически не видна, потому что она нанесена черным на черном. Меркур Милитари. Вот когда на фотках на Алиэкспресс смотришь, кажется, что надписи никакой нет. А нет, она здесь есть. Не знаю, удастся ли ее вам показать. Потом на макро постараюсь. Значит, тритий здесь подписан, 17 камней, ручной подзавод, это есть. И интересно реализован циферблат. У него есть вот это ощущение, что он объемный. Почему? Потому что внутренний ран, да, внутренняя часть, она сделана тоже из пластика черного, в ней утоплены вот эти метки трития, и создается такой эффект объема. Очень прикольно сделано. Я, честно говоря, вот так вот именно вижу такую реализацию первый раз. Мне понравилось. Матовые белые стрелки, контрастные, с читаемостью здесь никаких проблем нет. Ну и разметка на циферблате, она как раз такая прям полевая, то есть часы есть, и есть вторая шкала 24 часа. Но здесь еще даже и секундную разметочку тоже сделали. Ну, приятненько, симпатичненько, вполне себе окей. Давайте еще быстренько глянем сапфирчик. Сапфирчик посмотрим. Сапфирчик здесь имеется. И приступим к макро. Вот о чем я вам говорил, Меркур, да, вот сейчас вот видно, что здесь черная надпись. Ну, в принципе, прикольно. Почему? Потому что часы все равно милитари, хотя есть надпись милитари. В общем, тут можно было, наверное, как-то, может быть, либо почетче сделать, либо белым. Ну, ладно, ладно. Есть надпись тритий, аккуратная здесь вся эта печать. Тритий, корпус и заводная головонька. Ну и вот такой у нас ремешок. Что скажу по итогам? А мне понравилось. Прикольные часы, прикольный ремень, характеристики на высоте. В общем, все достаточно интересно, достаточно вкусненько. Пишите, как вам эта модель. На этом у меня все. Всем пока, с вами был Дэн. Увидимся.